Это улица Вайнера. Сейчас она значительно преобразилась. В наше время студенческая она не такая была. Вот здесь был букинистический магазин. Вот, я буду дикцию отрабатывать свою, наверное, а то скороговоркой я только невразумительные слова выдавать начал. Вот здесь был букинистический магазин, и там я приобрел немало старинных книг, которые меня радовали всегда. И я вот не только стипендию, но заработанные на стройке деньги все тратил на старинные книги. А чуть поодаль хотел сказать, вот, обращаясь к тем, кто ностальгирует по Советскому Союзу, я разделяю их ностальгию к былому строю нашему, былой формации общественной под названием социализм. Но просто хочу сказать, что некоторые воспоминания свидетельствуют как раз не в пользу нашей ностальгии. Здесь был спортивный магазин на первом этаже, и как-то я узнал о том, что, как сказать, успел к шапочному разбору, подбежал, уже там разобрали кроссовки, была бешеная давка. Ну, я подошел и прикинулся бедным студентом, бедной овечкой, и сказал, что вот мне нечего носить. И девчонки там, как сказать, можно сказать, жалились, или иначе просто, может, их немного как терзали чувство стыда. Они, видимо, какое-то количество припрятали для своих, и они решили в виде исключения мне дать пару кроссовок. Ну, так, кроссовки были простенькие. Но мне стало неудобно, что я, как будучи журналист, нас же воспитывали, я, значит, буду пользоваться блатом. Я им говорю: да нет, мне нельзя, я не буду. Вы по блату кому-то оставили. Они говорят: нет, у нас лишние. Оставили своему человеку, значит, работнику, а ему размер не подошел. И спрашивают у меня размер, и именно тот же размер называют. Вот. Ну, я их потом с удовольствием носил, эти кроссовки. Однажды, я помню, даже рядом с университетом выставил огромную очередь, чтобы купить при большой давке, приобрести из кожзаменителя куртку. О ней я расскажу отдельно, видимо, если вспомню. Вот это к вопросу о нашей ностальгии. Ну, еще на Вайнера, вот, очень сожалею, что много лет спустя только узнал о том, что здесь, вот на Вайнера, в одном из магазинов, вот, может, значит, царил в буквальном смысле татарский дух, потому что татарские миллионеры, миллиардеры, миллионеры Агафуровы владели этим магазином. И здесь были товары высокого качества для избранных людей даже. И многие считали за честь заглянуть сюда, поглазеть на новые товары и приобрести что-нибудь. И приказчики, говорят, значит, в магазине настолько были любезны, что некоторые девушки, видимо, голову теряли. И факт был зафиксирован в истории этого магазина однажды, но запомнился всем. Подбросили младенца, якобы вот от приказчика какого-то из этого магазина. Настолько он, видимо, был сердцеед, любвеобильный, что девушка не устояла перед ним. Ну вот, учитывая рамки моей, там, сказать, программы, не программы, а проекта, ограничиться максимум стараться 3 минутами, я пока, в общем-то, нажимаю кнопку «Стоп».